Всем привет! Сегодня мы вместе с енотиком будем проходить 99 ночей в лесу, но у нас одна попытка. Вы представьте себе. Енотик, поздоровайся. Всем привет! Надеюсь, мы сможем дойти хотя бы до 50-й ночи. Я выживал одну ночь с другом, поэтому с енотиком, со своим братом-енотиком никогда еще не получалось, короче, да. Максимум выживали до 73-й. Так, енотик, заходи. Ждем-с. Я зашел. Видео будет долгим, поэтому возьмите там вкусняшек каких-нибудь, да, енотик? Да. И готовьтесь к просмотру. Енотик, давай, добывай дерево, а я сразу возьму уголечек. И помогаю добыть дерево. Нам нужно добыть 5 дерева. 2 дерева срубить. Получим 6 досок. Одну доску закинуть в топливо с угольком. А остальные... Короче, можно все пока что закидывать вот сюда. Вообще все. Леха, домик. Леха ли? Енотик. Я бегу. Енотик бежит. Заходим. Аккуратно, тут будет волк. Поэтому возьмем стульчики, уголек. Возьми все другое. Пока что все вот здесь. Вот тут вот еще досочек. У меня уже полная. Бери ты. Все в мешочек. Вот сюда. Вот здесь бери. Так. Теперь к волку. Да, теперь к волку. Я пока что. Гасим. Давай. Все, так. В шкафчике ничего. Сейчас надо нам хороший мешок, чтобы выпал. Потому что места у нас мало. Повезло. Сразу же хороший мешок. Мне почему-то кажется, что в этом домике всегда попадается хороший мешок. Потому что сколько я не открывал, всегда выпадал мне хороший мешок. А тебе, енотик? Мне тоже. Вот. Иногда попадается. Ладно. Так, смотри, вот тут вот есть все собирай. Сейчас бегай, собирай все, что ищи тут. Разные построечки. Досочки всякие вот. Енотик, стой! Я сейчас вот туда подкину одну досочку, возьми ее, и я вторую возьму. Это видео будет долгим, поэтому приятного просмотра. Мы не всегда будем говорить, поскольку нам надо сосредоточиться на игре. Да, енотик? Да, я куплю за дерево такую штучку, которая ловит зайчиков. Хорошо, покупай. Ее. Покупай. Только мне надо еще одно дерево. Бери. Так. Давай, 2 скрафти, 2 штучки. Так. 2 штучки скрафтил. Так, дай мне. Смотри, вот надо поставить вот сюда. Вот тут я еще. Лучше поближе к нам. Енотик, ставь. Ты неправильно поставил. Вот так вот надо прямо поближе. Так. Сейчас ночки можно не бояться, поскольку тут не нападает олень. Карту я поставлю. Побежали вон туда. Так. Опа. Пещерка. Уголечек. О, пещерка. Уголечек. Так, ты пока что открывай сундучок. Я соберу 4 уголька. Я открою. О, конечно. Еще хороший мешок. Держи. Это тебе. Так.
Дальше. Я сейчас отключу звук, и мы продолжим играть. А вы смотрите. Приятного просмотра.
В общем, сейчас первая ночь культистов, мы стараемся ее победить.
В общем, у енотика вылетело. По правилам игры у нас одна попытка. Без енотика я ничего не смогу сделать, поэтому мне придется сдохнуть. Поскольку у енотика вылетело, енотик, у тебя же вылетело? Да. Поэтому мы сейчас пойдем искать бурого медведя и умрем. Хотя можем от лисички. О, грызут. Сюда, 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 сюда. Сюда, сюда, сюда. Дети! А, меня дети загрызают! Енотик, меня дети грызут! Он посмеялся надо мной. Он сумасшедший. Ладно, на такой ноте мы закончим. Всем удачи и всем пока! Пока!